Вот она, продажа бытовой техники, это, конечно, хорошо, но сколько от нее остается всякого разного мусора, который надо переработать. Это все на максималках выбрасывается. Огромные масштабы по стране, вообще по всем регионам, по районам. Ну, то есть потребление, оно, конечно, у человека будет всегда, но надо еще помнить об окружающей среде, потому что это все, конечно, срачело еще то.